Віталій – оператор рециклера – спеціальної установки, яка переробляє старий асфальт для його повторної укладки. Розповідає, така машина допомагає шляховикам ремонтувати ями на дорогах навіть взимку. Сначала загружается крошка асфальтобетонная. Первым делом ее обрабатывают, поливают битумом для улучшения вязкости производимого продукта. Потом загружается в разогреватель, происходит разогрев асфальтобетонной крошки и выход загружается в автомобиль и вывозится на дорогу. Перевага такої технології у тому, що ремонт можна проводити протягом усього року. Преимущества очевидны, потому что в настоящее время все асфальтные заводы не работают. Ни один завод не работает. Когда не было рециклера, вообще нечем было забивать ямы. То есть мы забивали старым асфальтобетоном или щебнем, или отсевом, который при первом же дожде выбивалось и вылетали эти ямы. А рециклер готовит асфальтобетон. Пусть он не высокого качества, но это тот материал, который можно использовать в данный момент, в данных погодных условиях, который пролежит, надеемся, до весны. Пока не наступит нормальный ямочный ремонт. Думаю, что в связи с зимой нужно тепло для капитального ремонта. Я так думаю. Хоч якийсь це добре, звісно. Мінус – такий перероблений асфальт, як правило, недовговічний. Проте це гарна альтернатива взимку, кажуть спеціалісти. Зависит все от того количества материала, который у нас есть. Вот работаем, видите, пока будет хватать материала, столько и будем работать. Работаем по всем районам. Сегодня в 3 районах работаем. В Коммунарском, Вознесеновском и в Заводском. Ірина Дєдушева, Сергій Чалий, ТВ5.